Здорово! Сегодня я покажу вам очень классный и эффектный фокус с картами. Мы берем обычную колоду, я заранее выбираю 4 карты, откладываю на коробочек. И теперь попросим зрителя выбрать случайную карту. Давайте, например, вот эту вот. Он ее запоминает, 4 черви. И мы ее засовываем куда-нибудь в центр, либо подснимаем. Показываем, что она здесь. И теперь мы подснимаем несколько раз. Теперь попросим зрителя сказать еще в любом месте стоп, так как нам нужно две карты. Вот у нас есть первая, и вот вторая, семь крести. Показываем, она еще здесь, и аналогично мы подснимаем. Показываем зрителю, у нас нет карты его сверху колоды. И теперь мы можем спокойно перейти к картам, которые я заранее выбрал. Это у нас раз, два, три, четыре дама. Колоду мы пока уберем в сторону. Что мы сейчас делаем? Я беру две случайные дамы, которые попадутся. Ну вот, например, это черная дама, дама пик. Мы отложим в сторону. Аналогичная дама, идентичная это будет, это мы понимаем дама крести. Вот мы ее сейчас берем и откладываем в сторону. Теперь можно подснять остальные оставшиеся две дамы. Как мы понимаем, это у нас будет дама боби и дама черви. Но теперь мы возьмем колоду. И вот так вот над колодой будем трясти. И у нас появляются между нашими двумя дамами две карты. Это карты зрителя. На самом деле нет. Это две черные дамы. Тогда вы спросите, если здесь две черные дамы, тогда что здесь? Ну а здесь уже две карты зрителя. Четыре черви и семь крестик. Вот такой вот фокус. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь. До новых встреч.